السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сегодня, по милости Всевышнего Аллаха, начинается Джальса Саляна, ежегодный съезд Ахмадийской мусульманской общины Франции. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, назвал Джальсу Саляна религиозным собранием. И каждый, принимающий участие в этом собрании, должен понимать, что он принимает участие в этом собрании только ради увеличения своих религиозных знаний и духовности. За эти 3 дня мы должны постараться увеличить свои религиозные знания и духовность. Если у вас отсутствуют такие мысли, то ваше участие в этом собрании будет бесполезным. В настоящее время люди отдаляются от Бога и религии, и статистика свидетельствует о том, что с каждым годом верующих в Бога становится все меньше и меньше. Нынешнее состояние мусульман говорит о том, что они являются мусульманами только на словах, поскольку большинство из них склонились к этому миру. Мы же являемся теми людьми, которые притязают на веру в имама, о приходе которого пророчествовал посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха. Согласно пророчеству, Всевышний Аллах ниспослал его ради обновления религии. Мы дали обещание продолжить осуществление миссии Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Но если мы не исправим свое собственное духовное состояние, наши обещания останутся пустыми, и наши собрания станут подобными собраниям пиров.
Поэтому каждый мусульманин Ахмади должен думать об этом и следить за собой. Если мы будем следить за собой с учетом наставлений Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, то мы исполним цель этого трехдневного собрания и станем получателями благословений молитв Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Если мы будем применять эти наставления в своей ежедневной практической жизни, то таким образом исправим как этот мир, так и будущий. И мы не только исправим свое состояние и будем совершать благие деяния, но исправим и свое будущее поколение. Мы приблизим их к Богу ради обретения Его милости. Наше потомство приблизится к Богу, в то время как другие люди отдаляются от Бога, и они будут притягивать к Богу других людей. Одним словом, если мы хотим спасти свое будущее поколение, мы должны учитывать те наставления, которые дал Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в связи с Джальсой Соляна. Эти наставления должны стать частью нашей жизни. Рассказывая о цели Джальсы Соляна, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: те, кто принимает участие в этой Джальсе Соляна, должны проявлять беспокойство о будущем мире. Они должны бояться Бога. Они должны создать в себе богобоязненность. Они должны поступать, проявляя мягкосердечие. Они должны создавать атмосферу любви и братства. Они должны создать в себе смиренность. Они должны поступать правдиво. И они должны проявлять активность в служении религии. Одним словом, в этом и заключается цель Джальсы Соляна, ежегодных съездов общины. Каждый принимающий участие в этом духовном собрании, как мужчины, так и женщины, должны проявить беспокойство относительно будущего мира, и они не должны придавать никакого значения этому миру перед будущим миром. Находясь в материальном мире, делать это очень трудно. И для этого необходимо проявлять великое усердие. Человек способен беспокоиться о будущем мире только тогда, когда он имеет убежденность в сущности Бога. Он верит в то, что эта жизнь коротка, кто-то может дожить до 80 лет или максимум до 100 лет. Но есть много людей, которые не достигли этого возраста. Поэтому всегда следует думать о будущей жизни, которая является вечной. Разумен тот, кто жертвует временной жизнью ради жизни вечной.
Однако, по нашим наблюдениям, в этом мире существует огромное количество людей, которые жертвуют вечной жизнью ради жизни временной, и при этом они считают себя разумными людьми. Однако верующий поступает наоборот. Так и должно быть. Верующий всегда проявляет страх перед Всевышним Аллахом, и его любовь к Аллаху превосходит все другие виды любви. Он проявляет эту любовь ради того, чтобы его любимый Бог не был недоволен им. Если человек будет обладать такой страстной любовью, он всегда будет стараться поступать согласно повелениям Бога. Он всегда будет убежден в том, что существует Бог, который предоставляет ему все средства для существования. Его Бог дарует ему все блага, как мирские, так и духовные. И если он склонится перед Богом, считая Его всемогущим, то он получит часть этих благ. И он станет наследником Божьей милости, если будет поступать согласно Божьим повелениям. И Бог будет доволен им, если он проявит полное повиновение Ему, поступая богобоязненно и соблюдая права людей. Если человек будет обладать такими мыслями, он обязательно обретет милости и благо Всевышнего Аллаха. И он окажется среди тех людей, которые поступают богобоязненно. Сердца таких людей становятся мягкими, поскольку их всегда сопровождает Бог. Они любят друг друга только ради Бога, а не ради каких-то личных интересов. Они проявляют смиренность перед бедными и неимущими людьми. Они всегда поступают правдиво и считают, что правдивость ведет к Богу, в то время как ложь приводит к многобожию. Верующий, который всегда проявляет беспокойство о будущем мире, не способен говорить ложь.
Те, кто понимают эти вещи, активно служат религии. В ином случае, другие люди служат религии только ради собственных интересов. Мы видим, что существуют сотни богословов, которые служат религии, и при этом они, якобы во имя религии, совершают жестокость. Им не хватает богобоязненности. Они отдают предпочтение своим мирским интересам перед будущей жизнью, делая все это якобы во имя Бога. Одним словом, нам нужно поступать согласно сути наставлений, данных нам Хазратом Обетованным Мессией, мир ему. Мы должны заботиться о сути, а не внешней оболочке. Мы должны сделать анализ, ради чего мы принимаем участие в этом духовном собрании. Мы должны создать в себе сильное желание достигнуть цели этих наставлений. Если в прошлом мы допустили какие-то недостатки, то мы должны дать обещание, что впредь мы этого не допустим и будем по мере своих возможностей совершать благие деяния. Сегодня мы должны дать обещание, что будем проявлять большее беспокойство относительно будущего мира, нежели этого мира. И что мы будем отдавать предпочтение страху перед Богом, а не перед чем-то иным. И что мы будем стараться следовать по тонкому пути богобоязненности. И что мы создадим в своем сердце мягкость в отношении других людей. И что будем укреплять свое братство. И что мы будем поступать смиренно и всегда говорить правду. Видя нас, каждый человек должен понять, что это мусульмане Ахмадии, которые всегда говорят правду, и что ради правды они готовы понести большие убытки. Мы должны совершать дела религии таким образом, чтобы стать примером для других, и мы должны проповедовать больше, чем раньше. И мы будем доносить до людей весть о том, что является истинным исламом. Мы исполним свой обет, если будем поступать согласно всем этим наставлениям. Давайте же сделаем эти наставления критерием своей жизни. Тот, кто беспокоится о будущем мире, в первую очередь заботится о своих молитвах. Всевышний Аллах изрекает: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе, как того, чтобы они поклонялись мне». Хазрат Обетованный Мессия, мир ему,
давая толкование этого аята, сказал: Всевышний Аллах изрек, что Он сотворил джиннов и людей для того, чтобы они признали Его существование. Согласно этому аяту, цель жизни человека состоит в признании существования Бога и поклонении Ему. Цель этого аята состоит и в том, чтобы человек стал полностью принадлежать Богу. Человек не может обрести этого статуса самостоятельно. Он не способен назначить цель своей жизни, поскольку человек приходит в этот мир и уходит из него не по своей воле, а напротив, он является сотворенной сущностью. Его Создатель даровал ему наивысшие способности и назначил для него цель его жизни. Если кто-то не понимает цели своей жизни, то все равно главной его целью является поклонение Богу, познание Бога и растворение в любви к Нему. Для достижения этих целей Всевышний Аллах научил нас выстаиванию молитвы. Всевышний Аллах, обращаясь к верующим, изрекает: Выстаивайте молитву. Воистину, молитва для верующих – обязанность в определенное время. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: совершение намаза в определенное время является для меня очень важным вопросом. Однако в эту эпоху мы наблюдаем, что люди пренебрегают совершением намаза по причине незначительной занятости. Некоторые люди совсем не совершают намаза, не говоря уже о том, чтобы совершать его в определенное время. Некоторые люди, вместо того, чтобы совершать пятикратную молитву, совершают 3 или 4 молитвы. В то время как Всевышний Аллах изрекает: оберегайте молитвы, и особенно срединную молитву среди дел. Однако среди нас есть много людей, которые по причине занятости в мирских делах не совершают молитвы Зухр и Аср. Некоторые люди из-за того, что они проводят много времени у телевизора или совершая другие мирские дела, они не совершают молитвы Магриб и Иша. А некоторые люди не совершают утреннего намаза фаджр по причине своего сна. Поэтому каждый из нас должен проанализировать себя, поступает ли он согласно повелению Всевышнего Аллаха или нет. На таких духовных собраниях, как Джальса Саляна или месяц Рамадан, мы участвуем в совершении коллективных намазов и считаем, что поступаем согласно повелению Всевышнего Аллаха. Но будет очень плохо, если в другое время, в течение целого года, мы не будем участвовать в совершении коллективного намаза. Всевышний Аллах, говоря о важности намаза, изрекает: обживает мечети Аллаха только тот, кто уверовал в Аллаха и в последний день.
посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: если вы видите, что какой-то человек часто посещает мечеть, то засвидетельствуйте, что он верующий человек. В связи с этим Всевышний Аллах изрекает: обживает мечети Аллаха только тот, кто уверовал в Аллаха и в последний день. Все мы называем себя верующими, однако в глазах Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, верующим является только тот, кто обживает мечети Аллаха и кто уверовал в Аллаха и в последний день. Здесь я хочу подчеркнуть, что недостаточно только посещать мечеть, необходимо верить в Аллаха и судный день. Тот, кто будет верить в это, никогда не создаст смуту в мечети. Он не будет совершать такие молитвы, которые могут принести гибель молящимся, поскольку такого рода злонамеренные молящиеся, вместо того, чтобы обрести довольство Бога, обретут Его недовольство. Однако верующий человек поступает согласно истинной богобоязненности, и такого рода люди думают о будущем мире. Их сердца мягкие, и они проявляют любовь и чувство братства в отношении других людей. Они всегда говорят правду и проповедуют ислам, и их мечети не являются местом страха и страданий. Поэтому Всевышний Аллах изрекает: совершай молитву в той мечети, которая основана на богобоязненности. Такая мечеть не основана на смуте, и те, кто поступает богобоязненно, обживая мечети, выполняют свои обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям. Посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сообщая благую весть таким людям, изрек: первая вещь, о которой человек будет спрошен в судный день, это намаз. Всевышний Аллах скажет ангелам: если этот человек постоянно совершал намаз, то он чист и обрел успех. Но если у него были недостатки в совершении обязательных молитв, то необходимо восполнить их посредством дополнительных молитв. То есть Всевышний Аллах проявляет милость по отношению к своим рабам, поскольку иногда человек по своей слабости забывает и не совершает намаз. Однако Всевышний Аллах повелевает восполнить эти недостатки посредством дополнительных молитв. Обычно дополнительные молитвы совершают те, кто боится Всевышнего Аллаха, поскольку дополнительные молитвы совершаются в одиночестве и неприлюдно. Поэтому в отношении таких людей Всевышний Аллах использует слова «слуги мои». Эти его слуги не совершают частых ошибок, и они стараются поскорее исправить свои ошибки.
С одной стороны, Всевышний Аллах сообщает о том, что молитва – это непростая вещь. Ведь первое, о чем будет спрошено с человека, это молитва. А с другой стороны, Всевышний Аллах изрек, что ваши дополнительные молитвы тоже обретут статус, подобный статусу обязательных молитв. И благодаря этому Бог обернет вас в чадру своей милости. Это является благой вестью для верующих. Внимание человека здесь обращается к тому, что после обязательных молитв он должен совершать дополнительные молитвы, поскольку посредством дополнительных молитв человек притягивает к себе милость Всевышнего Аллаха. Одним словом, верующий восполняет свои недостатки в обязательных молитвах посредством дополнительных молитв. Такие люди действительно обладают страхом перед Всевышним Аллахом. И по причине своей богобоязненности они совершают дополнительные молитвы и поэтому становятся мягкосердечными, и вместо проявления мести они прощают. Они проявляют любовь по отношению к другим людям ради обретения любви Всевышнего Аллаха. И в них возникает дух жертвенности ради других людей. Так что мы должны анализировать себя, обрели ли мы такие качества или нет. Истинный верующий всегда стремится обрести такие качества. Если кто-то не чувствует в себе истинной любви к своему брату, то это означает, что он не является истинным верующим. Тот, чьи дети и жена не защищены от его зла, лишен богобоязненности. Лишены также богобоязненности и те жены, которые не выполняют своих обязанностей по отношению к своему мужу и своим детям. Истинной богобоязненностью обладают те, кто проявляет мягкость в отношении друг друга. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Поистине, в судный день Всевышний Аллах скажет: где полюбившие друг друга ради моей любви и моего величия? Сегодня я укрою их в тени своей милости, поскольку сегодня нет иной тени, кроме моей тени». Одним словом, те, кто любит ради Всевышнего Аллаха, впитают Его любовь. Те же, кто не любит ради Всевышнего Аллаха, окажутся под Его гневом. Так что каждый из нас должен создать себе такой дух любви. Наш девиз – «Любовь к ненависть никому». Сначала мы должны воплотить этот девиз в своих домах и в своем окружении, чтобы другие люди, увидев это, узнали о наших хороших взаимоотношениях, и для этого не нужно какого-то особого усердия. И благодаря этому вы окажетесь в тени милости Всевышнего Аллаха, не проявляя какого-то особого усердия. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, для увеличения любви в обществе давал различные наставления. Он сказал: мусульманин является братом для другого мусульманина. Он не совершает жестокости против своего брата. Он не оставляет его одного при бедствии. Всевышний Аллах удовлетворяет нужду мусульманина, если он удовлетворяет нужду своего брата.
Всевышний Аллах в судный день удалит бедствие от того, кто удалил бедствие от своего брата. Всевышний Аллах в судный день скроет недостатки того, кто скрывал недостатки своего брата. Одним словом, Всевышний Аллах проявляет свою милость разными путями. Всевышний Аллах желает простить человека, но человек из-за своего упрямства оказывается под его гневом. Нам необходимо подумать, какими мыслями мы принимаем участие в этом духовном собрании Джальсе Саляна. Помимо поклонений Богу, мы должны обратить свое внимание к выполнению своих обязанностей по отношению к людям. Мы должны проявлять мягкость, любовь и смирение, поскольку мы принесли обет верности Хазрату Обетованному Мессии мир ему, и должны выполнять все условия своего обета верности. Одним из его условий является то, что мы обещаем воздерживаться от любого вида ширка, многобожия, и будем регулярно совершать пятикратную молитву, а также дополнительные молитвы. И мы не будем причинять вред творениям Бога, мусульманам и всем другим творениям. И мы должны начать это делать со своего дома. Мы должны проявлять любовь ко всем мусульманам и ко всему человечеству. Мы должны быть свободны от прихоти своей души. Мы должны хорошо относиться к своим подчиненным. Мы должны проверить себя, поступаем ли мы согласно этому критерию или нет. Если мы поступаем согласно этому критерию, то мы можем называться истинными верующими. И мы можем сказать, что уже выполнили свой обет верности. Еще одно из условий обета верности является то, что мы будем воздерживаться от высокомерия и будем проводить свою жизнь в смирении и скромности. Относительно целей Джальсы Саляна Хазрат Обетованный Мессия мир ему говорил, что нам необходимо создавать в себе смирение. Он упомянул об этом и в условиях обета верности. Поэтому нам необходимо почаще читать условия обета верности. Нам необходимо проверять себя, проводим мы свою жизнь согласно условиям обета верности. Если этого нет, то наши притязания на исправление мира будут неистинными. Так что нам нужно начать с себя, иначе мы окажемся среди тех людей, которые говорят одно, а делают другое. А Всевышнему Аллаху это весьма ненавистно. И в этом случае наши деяния засвидетельствуют, что мы являемся лживыми людьми.
И тогда наши притязания о служении религии также будут ложными. Несомненно, что Хазрат обетованный Мессия, мир ему, был правдив в своих притязаниях, и Бог обещал даровать ему успех и группу искренних людей. Однако, если наше состояние будет иным, то мы не сможем присоединиться к тем людям, которые помогали ему. Поэтому, ради обретения благословения обета верности, нам необходимо анализировать себя. Мы должны думать о целях проведения Джальсы Саляна, ежегодных съездов общины. И мы являемся счастливыми людьми, поскольку мы можем подумать об этом в течение целых 3 дней. Нам не нужно тратить свое время на бесполезные дела. Нам нужно быть занятыми мольбой, вымаливанием прощения за свои грехи и чтением Дуруд Шарифа, призывание благословения на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И только в этом случае мы сможем получить истинную пользу от этих духовных собраний. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Вся моя община, которая находится здесь или в других местах, должна внимательно выслушать мое завещание. Те, кто вошел в это движение, связан со мной доверительным отношением. Он является моим учеником. Цель этого заключается в том, чтобы они достигли наивысшего уровня добродетели, счастья и богобоязненности, чтобы к ним не приблизился никакой раздор, мерзость и аморальность. Они должны совершать 5-кратную молитву, не лгать, не причинять кому-либо боль своими языками и не совершать никакого разврата. В их сердцах не должно быть даже мысли о мерзости, жестокости, смуте и раздоре. Словом, они должны остерегаться всякого вида греха, проступков, запрета, скверных разговоров, душевных страстей и недостойных поступков. Они должны стать истинными рабами Божьими, которые обладают святыми сердцами, и теми, кто не причиняет зла. Они должны быть скромными. В их природе не должно быть никаких ядовитых примесей. Правило их жизни должно состоять в том, чтобы оказывать сочувствие всему человечеству. Они должны бояться Бога. Они должны оберегать свои языки, руки, сердца от всех нечистых мыслей, от путей смуты и вероломства. Они должны совершать 5-кратную молитву. Они должны оберегать себя от зла, грабежа, взяток, нарушения прав других людей и оказания помощи несправедливым путем. Им не следует посещать дурные общества. Нужно увещевать своих детей не посещать дурные общества. Родители должны знать, с кем дружат их дети. Если вы узнаете, что ваши дети общаются с теми, кто не выполняет своих обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху, кто является злым, обладает дурной натурой и совершает плохие поступки, нужно сделать все, чтобы прекратить всякие контакты ваших детей с такими людьми. Человек должен дружить с хорошими людьми. Далее Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: нужно остерегаться опасных людей, не следует иметь намерение причинять вред людям, независимо от их национальности, вероисповедания и сословия.
Оказывайте сочувствие каждому человеку. Ваши слова должны соответствовать вашим поступкам. Вы не должны оказывать кому-то несправедливую помощь. Развратники, мятежники и другие плохие люди не должны посещать ваши собрания. Они не должны пребывать в ваших домах. В ином случае они могут стать причиной вашего преткновения. Каждый член моей общины должен поступать согласно этому наставлению. В ваших собраниях не должно быть нечистых насмешек. Ходите по земле с добродетельным сердцем, с добрыми мыслями и с доброй природой. Совершайте нападок на других, используя запрещенные методы. Всегда сдерживайте прихоти своей души. Если вы ведете какую-то религиозную дискуссию, ведите ее, соблюдая этикет. Если кто-то поступает с вами невежественно, покидайте такие собрания. Всевышний Аллах желает создать из вас такую общину, которая стала бы для его мира образцом праведности и правдивости. Поэтому проявляйте осторожность и становитесь подобными тем людям, которые обладают добродетельным сердцем, смиренной натурой и правдивостью. Вы будете опознаны посредством вашей высокой нравственности и совершения пятикратной молитвы. Тот же, в чьей натуре содержится семя порока, не сможет постоянно поступать согласно этому наставлению. Пусть Всевышний Аллах дарит нас возможностью выполнить обет верности, который мы принесли Хазрату обетованному Мессии, мир ему. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность поступать согласно Его наставлению. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность получить как можно больше пользы от этого духовного собрания и улучшить свое духовное состояние. Пусть Всевышний Аллах продолжит распространение этого благого дела среди нас. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.